В 8 муниципалитетах Коми построят 19 ФАПов. В Ижемском, Карткировском, Сосногорском, Сыктывдинском, Сысольском, Усинском, Усть-Вымском и Усть-Куломском районах. По завершению строительства медицинские услуги станут доступнее для селян. В фельдшерско-акушерских пунктах можно получить первую помощь и диагностировать заболевания на ранней стадии. Уважаемые жители республики, Бурлун, добрый день. Сегодня хочу рассказать в своем видеообращении о теме, которая волнует практически всех жителей республики Коми. Мне очень часто эти вопросы задают практически на всех встречах. Это вопрос строительства ФАПов. Строительство ФАПов мы ведем в рамках реализации программы федеральной модернизации первичного звена здравоохранения. До конца года мы должны построить 19 ФАПов в 8 муниципалитетах. Какие это муниципалитеты, еще раз напомню. Ижемский, Карткировский, Сосногорский, Сыктывдинский, Сысольский, Усинск, Усть-Вым и Усть-Кулом. И теперь коснусь каждого муниципалитета отдельно, потому что в каждом муниципалитете по-разному. Есть большое количество, есть по одному. Итак, в Ижемском районе запланировано строительство 5 ФАПов. Вертеп, Диюр, там здание уже под крышей, и готовность превышает 50%, и у нас не вызывает каких-то опасений. В Сизяпске, в Бакуре идет выполнение свайного поля. В Браколанске подобран субподрядчик, с которым сейчас решаются вопросы по организации работ, поскольку базы у него расположены за рекой, и это вызвало некое замедление темпа работ. Я дал поручение ускорить эту работу. Также 5 ФАПов строятся в Карткировском районе. В Вашкуре, Нёбдино, там готовы уже коробки с кровлей, то есть там тоже высокая степень готовности, не вызывает рисков. В Изябоже также готово здание, ведется уже укладка полов. В Умане сваи, каркас готовы. В Большой Луге завершаются работы по вертикальной планировке, и там вызвано некое замедление в том, что много времени потребовалось из-за гористого рельефа. 4 ФАПа строятся в Усть-Куломском районе, это населенные пункты Дон, Пожигдин, Жежем, и там готовы каркасы и завершаются работы по кровле. В Мыелдино идет монтаж каркаса. Тоже у нас нет каких-то опасений по этим населенным пунктам, по этим ФАПам, работы ведутся в графике. Далее, в 5 муниципалитетах строится по одному ФАПу, по одному объекту. В Сосногорском и Райоле завершается процесс согласования документации. И здесь Минстрой Республики в ежедневном режиме ведет работу по этой территории, потому что здесь есть риски. Также были задержки в поселке Нювчем Сыктывдинского района, но тоже на сегодняшний день все вопросы сняты и идет возведение, возведение каркаса уже завершено, и сейчас мы идем в графике. В поселке Бортом, это уже Сысольский район, ведется устройство свайного поля, документы по строительству ФАПа в селе Колва Усинского района находятся на экологической экспертизе. Поясню, почему такое замедление, почему еще только в экспертизе, потому что в прошлом году был принят закон федеральный, и все арктические зоны, в том числе и Усинск, это наша арктическая зона, одна из 4, требует дополнительной экспертизы. У нас уже была готова вся документация, но потребовалась дополнительная экспертиза еще к привязке в арктическом районе. Но тоже параллельно ведем работы, которые не связаны с экспертизой, подготовка с тем, чтобы все-таки до конца года этот ФАП тоже закончить. В Усть-Вымском районе, в поселке Элиашор, готов каркас здания, и также были у Минстроя Республики Коми замечания, которые сейчас подрядчик устраняет. Вообще очень важно, чтобы строительство ФАПов, несмотря на то, что это важный вопрос и нужно до конца года закончить, я поставил задачу, чтобы ни в коем случае
скорость не повлекла за собой потерю качества. Поэтому, несмотря на то, что мы действительно понимаем, что все эти ФАПы очень важны, что их ждут жители, ждут медицинские работники, но качество идет постоянный контроль за качеством строительства. Ну и отмечу также, что при 11 ФАПах будет, вернее, строиться жилье для медицинского работника, а в селе Браколанск Ижемского района будет еще и стоматологический кабинет. Об этом меня просили жители на встрече в Ижемском районе, поэтому мы это тоже предусмотрели. Теперь, как обычно, по эпидобстановке. В Республике Коми за сутки выявлено 262 случая заболевания коронавирусом. Мы немножко, буквально несколько человек снизили, но, по крайней мере, такого вот кардинального снижения нет. Выздоровело 83 человека, и наибольшее число заболевших ковидом – это опять Сыктывкар, Ухта, Сыктывкар 99 и Ухта 48 человек заболевших. Мы, к сожалению, снова добавили коечный фонд, потому что не хватает у нас вот разрыва этого 20% между койками, пущенными в оборот, и занятыми. Поэтому мы добавили 10 коек вот за прошедшее воскресенье в кардиодиспансере. На сегодняшний день 2904 койки развернуто, занято 2367 коек. По вакцинации. Хочу сразу сказать, что мы немножко снизили темпы, уважаемые жители республики. Надо активнее записываться на вакцинацию и прививаться. На сегодняшний день первый компонент вакцины получили 227 795 человек. Полностью завершили вакцинацию 189 265 человек. И остаток вакцины у нас большой, 55 тысяч доз, поэтому вот я призываю всех вакцинироваться. Уважаемые жители республики, на сегодня это вся информация. Всего вам самого доброго, берегите себя, будьте здоровы. До следующей встречи. Сегодня мы уезжаем в Ижемский район, ну и, соответственно, будем там работать завтра, послезавтра, поэтому следующее интервью буду давать уже из Ижемского района. Всего вам самого доброго.